Доброго всем! Это видео от подписчика Николая Зесентуку. Данная ГБЦ в данный момент стоит на китайском Хавейле Х5 220 лошадей турбо. Прошла головка всего 700, не 1000, а просто километров. Под клапанной крышкой что-то затарахтело и ее открыли. А история такова. Родная ГБЦ отходила 93 тысячи, сели седла. Николай заменил их и еще 107 тысяч она пробежала. Однако проблема вновь появилась та же. Хозяин, недолго думая, купил новую китайскую головку, внимание, в сборе за 37 тысяч рублей. Ставь и едь, но последнего не вышло, ехать пришлось недолго. Поэтому я во многих видео говорил о том, что новые китайские головки не ходят. Проверено за несколько лет на огромном количестве случаев. Вот, к примеру, совсем недавно обратился ко мне подписчик по телефону и сказал, что купил новую головку на ДВС 4D56, она пробежала около 3000 километров и, не поверите, лопнула в нескольких местах. Трещины выявила опрессовка. Причем, как говорит подписчик, никаких перегревов и экстремальных режимов машина не испытывала. Городской спокойный режим, поэтому, как говорится, думайте.